Николай Гумилев. Портрет мужчины. Его глаза — подземные озера, покинутые царские чертоги. Отмечен знаком высшего позора, он никогда не говорит о Боге. Его уста — пурпуровая рана от лезвия, пропитанного ядом. Печальные, сомкнувшиеся рана, они зовут к непознанному сладому. И руки, бледный мрамор полнолуний, в них ужасы неснятого проклятия. Они ласкали девушек-колдуней и ведали кровавые распятия. Ему в веках достался странный жребий служить мечтой убийцы и поэта. Быть может, как родился он, на небе кровавая растаяла комета. В его душе столетние обиды, в его душе печали без названия. На все сады Мадонны и Киприды не променяет он воспоминания. Он злобен, но не злобой святотатца, и нежен цвет его атласной кожи. Он может улыбаться и смеяться, но плакать больше он не может. Если понравилось, ставьте палец вверх, комментируйте, подписывайтесь, звоните в колокол. И до скорого!